Насколько я знаю, вы в очередной раз совершили вояж в город Москву. Я говорю, есть опасения, что как бы Москва не обзавелась новым талантливым, красивым научным работником от медицины, а город Петербург как бы не потерял. Нет такого опасения вообще? Нет, ни в коем случае. Ну как, ни в коем случае, знаете? Цель поездки была, наоборот, обучение докторов, и что очень интересно, география Да, вот что любопытного было в этой поездке? География тех курсантов, курсанты, надо сказать, что это уже доктора, оперирующие, занимающиеся не безучастны к проблеме храпа. А почему в Москве? Просто там предоставлена определенная площадка для проведения именно курсов мастер-классов. Значит, не только из Москвы, были с разных мест, да? Да, география затрагивала и Пензу, и Ессентуки, и город Уфа. То есть абсолютно разные регионы. Всероссийский уровень такой, да? Да, разные регионы, заинтересованных докторов, которые неравнодушно, скажем так, думают о том, как помочь своим пациентам решать вопросы с храпом и синдромом обструктивного апноэ сна. Собственно, что мы вместе с доктором медицинских наук Кривопаловым Александром Александровичем проводили данный мастер-класс. Он наш отсюда? Да, это сотрудник, руководитель отдела патологии верхних дыхательных путей. Собственно говоря, это уже надо сказать, что это не первый мастер-класс, который мы проводили, и все больше городов привлекаются к этим обучающим мастер-классам. И мы, конечно, работаем и совершенствуемся, и с каждым разом нам есть все больше и больше интересной информации, которую хочется коллегам преподнести. Но тема была именно только апноэ или как-то более широком таком? Диагностика и лечение. Все виды лечения, от консервативных до хирургического лечения, собственно говоря, нашего профиля. И, конечно, в этот раз большой акцент был сделан на правильную диагностику, на возможность именно отоларинголога в условиях амбулаторной сети, не федерального в данном случае учреждения, а обычной рядовой поликлиники даже, как можно помочь. Частных центров, которых тоже на сегодняшний день очень много. И надо сказать, что и доктора были, и как представители государственного звена, так и частных структур, и мы им показывали возможность прицельной диагностики таких пациентов, потому что мало лечить, нужно знать, что лечить. Марина Александровна, ну мы перед вот этим как бы уже полным интервью, мы были в вашем кабинете, где вы обследовали, ну, собственно, не обследовали, а показывали пациенту, как пользоваться вот этой аппаратурой, о которой мы, наверное, будем и в будущем говорить, но вот сейчас чуть-чуть касались ей. А вот есть такая аппаратура уже на местах там, или пока еще это как бы только к ней приступают? Как? Потихонечку осваиваются эти горизонты в различных, в том числе государственных учреждениях. И, конечно, вот такие мастер-классы, пока именно демонстрация, как это работает в реальных условиях, и демонстрация преимуществ, она расширяет горизонты. К счастью, маленькими шагами, но потихонечку это входит даже вот в какие-то региональные практики приема пациентов. Ну, понимаете, вот даже я, человек абсолютно далекий от медицины, и то, когда вы на компьютере показывали вот эти все графики, там человек спал на левом, на правом боку, для меня абсолютно непонятно. Там задержка дыхания, там у него снижение вот этого содержания кислорода в крови, вот, и так далее, так далее. Но это, по сути дела, полноценная оценка состояния организма вот, в процессе определения, в чем же суть проблемы вот этой, я так понимаю. То есть это большое подспорье, как я понимаю, для лечащего врача, чтобы для правильной постановки диагноза, как я понимаю, и назначения ну, правильного дальнейшего хода лечения, я так понимаю, да? Да, совершенно верно. Вот, но в силу того, что я же говорю, вот за последнее время, что мы с вами были на связи, вы уже там, бог знает где не побывали, разве что на Камчатке еще. Но это, может, я ошибаюсь, но это, наверное, свидетельство о том, что наша научная и практическая школа именно в этой части вот, медицины, она, наверное, ушла, в общем-то,
дальше других коллег по стране, и она является, я бы сказал, ну, доминирующей, что ли, сейчас ведущей школой в стране. Может, я ошибаюсь, или это так на самом деле? Ну, в данном случае пальму, скажем так, первенства мы делить не будем, да, с нашим... Не, ну а зачем делить? Да, надо признать, да. как оно есть на самом деле. Вот касаемо Санкт-Петербурга, северо-запада и вообще северо-западного направления, в данном случае в нашем учреждении вот представлен огромный спектр именно услуг по оказанию и помощи, и диагностической поддержки для пациентов. И что очень важно, что за моими плечами стоит целая команда мультидисциплинарная врачей, которые занимаются с разных сторон оценкой состояния пациентов. И вы сегодня видели плакат, который иллюстрировал, да, какой пациент с синдромом обструктивного апноэ сна тяжелый, и сколько специалистов может быть сосредоточено вокруг него. Поэтому, конечно, возможности нашего учреждения, они задают тон, скажем так, работы в данном направлении. Вы знаете, вот прямо вот в канун нашей с вами встречи я позвонил нашему руководителю сайта, Никите, вы знаете, просил уточнить, сколько посещений было по поводу вот нашей последней вот видеозаписи с нашей передачи. И он мне назвал цифру больше 6 тысяч посещений. Слушайте, так что имейте в виду, да. Вот, поэтому там было ряд обращений такого плана, что некоторые наши как бы зрители, зрители, по сути дела, хоть они через интернет, но это же все равно как один из каналов видеосвязи, вот, просят побольше показывать живые конкретные операции, как с Сергеем вы тогда вот рассказывали. Вот, можно будет организовать нам какую-то операцию постадийно, это невозможно записать. Ну вот как бы вот начальная стадия операции, вот какая-то там в процессе, и уже в конце. Как-то можно будет нам это организовать? Я думаю, что мы, да, это организуем. Но это, я понимаю, что это сложно, это все непросто, потому что идет сложный оперативный процесс, и тут еще какие-то съемщики приходят. Ну, просто живой интерес наших вот зрителей. Вот. И поэтому вот такая вот просьба будет. Да. Безусловно, мы об этом подумаем. И хочется сказать, что тех техник, которые мы используем для лечения данных пациентов хирургических, их очень много. Ну, какой-то из наиболее, я поняла задачу, какой-то из наиболее типичных ситуаций мы постараемся тогда с вами представить, создадим для этого условия, чтобы группа съемочная могла поприсутствовать. Ну вот, Марина Александровна, мы с вами говорили в целом пока что об одной болячке. Но вот сейчас, в силу того, что пришли и вы показывали аппаратуру, как пользоваться, и показали уже на компьютере, что это действительно диагностика самого широкого плана. Вот. А что-то еще вы используете в конкретной практике? Кроме вот этой аппаратуры, какие-то еще есть вещи? Безусловно. Безусловно, мы отоларингологи, да, и мы должны оценивать состояние дыхательных путей. Мы проводим видеоэндоскопическое исследование полости носа с пробами как в состоянии бодрствования, так и в состоянии медикаментозного сна. И, в принципе, мы можем как-то проиллюстрировать, особенно в бодрствовании провести пробы, показать, как реальный пациент, какое обследование, помимо стандартной, я хочу отметить, оценки состояния лор-органов, да, проходит применительно к проблемам сна. Плюс и спектр диагностических систем, он не ограничивается. Часто пациенты имеют сопутствующие патологии со стороны среднего уха, когда проводится оценка слуховой функции. Вот сегодня вы в кабинете, находясь в моем, обратили внимание на прибор по оценке функции носового дыхания. Да, любопытный, кстати. Потому что ряд пациентов думают, что если у них есть деформация перегородки носа, выполнив септопластику, коррекцию перегородки
головки носа, храп уйдет. А вот с помощью этого оборудования мы уже пациенту обрисовываем перспективы, случится так или нет. И чаще задействованы другие структуры. То есть это целый комплекс, который оценивает от полости носа до, собственно говоря, гортани, до нижнего отдела уже в наших разделах, касаемых патологии лор-органов, проходимость, наличие патологических процессов. И здесь мы можем и лабораторную диагностику применять для исключения аллергического воспаления. То есть целый комплекс огромный. И, конечно, в этой работе нам помогает целая бригада как врачей-лаборантов, так и врач-аллерголог, челюстно-лицевой хирург, невролог. И если у пациента есть сопутствующие проблемы, то эти специалисты дополняют список обследований. То есть, готовясь к операции, вы уже заранее формируете состав бригады? Конечно. Формируется, да. Во-первых, пациент, вы правильно сказали, готовясь к операции. Иногда эта подготовка занимает месяцы. О как. Поскольку с чем связана такая длительность? Это связано с тем, что иногда тяжелая степень апноэ не позволяет нам взять пациента в наркоз. И мы проводим подготовку коррекции нарушений дыхания, проводим СИПАП-терапию, которая, мне кажется... Что? СИПАП-терапию. Это метод лечения. Да, я сейчас расскажу. Это неинвазивная вентиляция легких. Для обывательского восприятия это когда пациент, имея выраженное нарушение дыхания во сне, ложится и перед сном одевает маску, соединенный специальным аппаратом, который под давлением подает воздух и не дает спадаться кислород дыхательным. или воздух? Воздух, которым мы дышим, но в самых тяжелых случаях иногда и кислород дополнительно туда подключается. То есть мы корректируем нарушения, которые в организме, вы видели, мы оценивали и сердечно-сосудистую составляющую, которые сформировались и которые могут быть относительным противопоказанием для введения в наркоз. Эти риски, они нам совершенно не оправданы, и мы пациента готовим месяцами, корректируя нарушения уже, которые сформировались, для того, чтобы на спокойном фоне, безопасном, что важно, взять его уже на хирургическое лечение. Вот буквально завтра у меня планируется подобное хирургическое вмешательство, когда молодой человек 22 лет находится на СИПАП-поддержке в связи с выраженными нарушениями, а следующий этап, чтобы уйти от сна с аппаратом, условно, чтобы вернуться к жизни, которая должна быть в 22 года, следующий этап хирургическое лечение. А что, 22 года и уже апноэ? Да, обусловлено. И что интересно, оно обусловлено тем, что года? Да, хронический танзелит. Вот так? Миндалины. Все переродилось, все это вот в такую Миндалины форму, да? настолько стали увеличены, что они сейчас перекрывают просвет дыхательных путей. И даже говорит пациент с определенными трудностями. То есть хроническое воспаление, которое не было адекватно лечено, либо оно было агрессивно, здесь сложно сказать, поскольку пациент иногородний. В данном случае, да. Вы знаете, я вам хочу сказать, на себе лично, я, можно сказать, энциклопедия ходячая, на мне нет неоперированных мест, что называется. Вы знаете, я же, как все южане, кстати, подавляющее большинство, приехав в Питер, они начинают страдать хроническими ангинами. Да. Это вот практика такая. И у меня 2 раза в год, весна-осень, это фолликулярная ангина, температура 40, вообще там сумасшедший дом, конечно. И я уже в какой-то момент не выдержал, где мой товарищ, он хороший врач, в областной больнице работает, он говорит: слушай, перестань мучиться. И мне в 30 лет удаляли эти миндалины, да, удаляли. Но это все было в районе танзелита, то, что, вы говорите, ходил. Вот все. Удалили миндалины, и как-то нормально, да. Так что, видимо, это тоже с этим связано. Да, безусловно. Только вот степень, представьте... что-то быстро больно развилось, 22 года. Да, агрессивное течение, да, такое бывает сейчас. Мы живем в век вирусных инфекций, которые совершенно не поддаются, да, никаким в ряде случаев объяснениям. И помимо бактериальной составляющей, и, собственно, у этого молодого человека была подтверждена определенная вирусная инфекция, перенесенная. Вот. Поэтому кажется, что апноэ, да, отдельные проблемы сна, но чем больше мы работаем, тем больше мы видим проблем наших отоларингологических. И всегда мы смотрим на пациента не как на отдельную патологию, а в целом в комплексе оцениваем состояние. Вот. Как правило, это всегда работа большой команды, и в том числе и подготовительная работа с пациентом, чтобы минимизировать риски и достичь наиболее хорошего результата. Марина Александровна, мы
вскользь коснулись, конечно, вот этих, вот, там показывали вот эти приборы, все. Вы не могли более так широко сказать вообще, кто опосредованно, скажем так, какие фирмы с вами сотрудничают в этом направлении, то есть, ну, облегчают, по большому счету, ваш вот этот труд, помогая ему во многом. Какие организации с вами сотрудничают? Вот. И вообще, какие формы взаимодействия вы с ними вообще, как это все у вас происходит, скажем так? Ну, в данном случае это уже отлаженная система, да, на этапе госзакупок, когда формируется предложение, это все в реестр внесено. И ну, то есть вы вывешиваете госзаказ, да, и все, да, и пошло. Потому что потребность действительно в диагностических системах есть, и в данном случае вот система, которую мы сегодня с вами разобрали, TAR Medical, да, есть представительство в Москве, в Санкт-Петербурге, которое называется Spira Medical, Медоксима, которая обеспечением непосредственно по нашему региону именно расходным материалом. Если вы обратили внимание, вот одноразовый датчик – это вот самая ходовая часть. То есть прибор у нас в обиходе сам уже много лет используется, а датчик одноразовый – это персонализирует медицину с одной стороны и делает ее более, скажем так, индивидуальной и более удобной. Нет сбоев, каждый датчик он запрограммирован. Нет, знаете, эффекта, когда что-то вдруг, не дай бог, перепутали. Потому что человеческий фактор никто не исключал. А здесь персонализировано на каждого пациента. Поэтому система обеспечения функционирует. И в данном случае это уже на этапе закупок, да, расходного материала. Вы знаете, в завершение сегодняшней беседы, ну что можно сказать, мы встречаемся уже начало декабря, тут чуть-чуть в мизинец свистнул Новый год. Ну, вкратце, что можете сказать? Что вам, вот год прошедший, что вам дал в творческом, профессиональном плане? Этот год, на самом деле, применительно вот к сомнологическим проблемам, да, которые мы обсуждали, собственно говоря, дал большой толчок в развитии направления междисциплинарного взаимодействия. Это как? Это что с коллегами из других городов. Мы поняли, что много небезучастных и в плане обмена опытом, в том числе. Плюс мы отладили систему контроля с нашим врачом-аллергологом, пульмонологом у тяжелых пациентов, у которых кислород в крови падает и в дневное время. То есть разработана методика, в том числе оценки рисков на дооперационном этапе, что очень важно. Поэтому хочется сказать, что сделано много, и в плане хирургической стратегии лично для себя, скажем так, на сегодняшний день я уже увидела результат от новых техник, коррекция именно проблем в ротоглотке по поводу храпа. Но, естественно, требуется время для анализа отдаленных результатов. Но и, что важно, отлажена полностью система диагностики, что вот для меня поэтапная система диагностики не только отоларинголога-сомнолога, но и маршрутизация пациентов в рамках нашей мультидисциплинарной команды. Вот это, наверное, большое достижение. И оно распространилось в том числе и на детское звено. То есть мы сейчас охватили и деток, которые имеют проблемы с нарушением дыхания во сне, а для детей это принципиально важно, потому что это развитие их мыслительных процессов, это просто закладка всей, скажем так, когнитивной системы. Поэтому такие вот мультидисциплинарные, наверное, суммируя сказать, и выстроенные правильно, поэтапно диагностические подходы, которые позволяют дифференцировать потоки пациентов. А вот на уровне международной практики вообще как вы себя оцениваете? Вот нынешнее состояние работы в этом направлении, как вы оцениваете? Не хочется показаться самоуверенной, не надо, но в данном случае мы всем отвечаем, скажем так, современным международным рекомендациям по ведению пациентов Sleep Medicine, тот раздел, который существует. И свою работу мы строим в рамках, скажем так, международных практик.
Потому что, и надо сказать, что мы, как законодатели МОД, сейчас в Российской Федерации есть разрозненные специалисты, которые занимаются проблемами сна. Существует общество на сегодняшний день, сомнологическое, российское. То есть это, скажем так, то содружество, которое собирается... Оно проводит какие-то Да, такие, безусловно. Да? Вот недавно как раз одна из поездок моих была в Москве. Это очередное заседание общества, где сближаются. И сейчас потихонечку в Российской Федерации эта проблема набирает, скажем так, такие очень большие обороты, но применительно к работе нашего учреждения здесь методики самые современные. Вот. Но, естественно, мы посмотрим, еще пообщаемся, что за год изменилось в рамках Конгресса, но здесь никакого отступления от современных стратегий нет. Я думаю, что по ряду направлений, которыми мы занимаемся в плане предоперационной подготовки, я думаю, что мы удивим коллег, то, что мы готовим. Но это свойственно русскому характеру. Знаете, мы построим и сделаем такое, что вам и не снилось. Это нормальная практика. Вот. Дело в том, что у моего товарища, он журналист телевизионный, Смирнов Антон, у него супруга, она доктор наук медицинских, сердечный, Загатина Анжела Валентиновна. Она когда-то меня тоже спасала, так сказать, спасибо ей. Так вот, дело в том, что вот тоже начал довольно, с обычных рядовых методик и так далее, так далее. Вот, она сейчас член всех международных, каких возможно, невозможно, там ассоциаций, но она более взрослая женщина, конечно. Но все равно она и в Японии, и в Германии, там уж медицина там на уровне, вы же понимаете. Так вот, даже там вот она является законодателем многих мод, ее приглашают везде, куда, наверное, везде. Я думаю, это ваши перспективы с вашей технологической направленностью. Будем стремиться, и много новых горизонтов, много идей есть. И самое главное, что, знаете, встречая сложных пациентов, это заставляет... Вам нужны будут литературные летописцы, мы готовы, видите, мы уже страницу перевернули, будем писать, вписывать. Поэтому, конечно, будем развиваться, и в условиях, знаете, данного учреждения сам Бог велел, что называется, мы должны нести в регионы, да, какие-то новинки, конечно. Наполнять смыслом работу и делать ее интересной, потому что наука без практики, она не мыслит. Нет, она мертва, конечно. А древо жизни пышно зеленеет, как мы помним. Нет, самое главное, действительно, чтобы они брали самое лучшее, самое передовое, то, что наиболее значимое, и внедряли в практику. Потому что любая ошибка врача – это всегда ошибка на здоровье человека сказывается. Да. Мы это все понимаем. Поэтому ошибиться может там токарь, слесарь, хотя не есть хорошо. Для врача это, конечно, это... очень тяжелый удар всегда, насколько я знаю, и очень неприятные последствия. Поэтому, Марина Александровна, я думаю, что мы сегодня многие вещи обсудили, даже шире, чем я думал. Видите, даже в международную практику залезли. И на этом, друзья мои, наша очередная встреча в стенах Института, научно-исследовательского института уха, горла, носа и речи, я все время забываю слово речи, сегодня закончено. Еще раз благодарим вас за внимание. Ждем, кстати, ваших очередных вопросов, дальнейших встреч. Спасибо за внимание.